Но также прослушав э, предвыборные программы э, своих э, предшественников, э, я сделал вывод, что э, у меня слишком мало опыта, вот, и э, увидел часть своей предвыборной программы в предвыборной программе Сергея Кривогуза. Э, вот, поэтому я хочу работать в его команде, хочу получить больше опыта и И прошу поддержать достойного кандидата. Со своей стороны, чтобы облегчить вашу участь, и скажем так, я принял непростое для себя решение, но работать в команде. В команде человека, который представил свою программу и смог ответить на все вопросы, очень компетентна, очень талантлива, у которого есть понимание ситуации, которая уже не первый год находится в молодежной политике, который ее знает со всех сторон, ну как в областном масштабе. Скрытая реклама у нас запрещена, как и прямая. Это не скрытая реклама, это реализация фактов. Поэтому я принял решение поддержать Сергея Кривопуза. одним из основных направлений моей программы это была э, поддержка здравоохранения, поддержка здорового образа жизни. Ну, в целом, то, что поднимет медицину в нашем городе на более новый уровень, более высший уровень. Однако, после некоторых раздумий я решил также снять свою кандидатуру. Но я также хотел бы обратиться к будущему я, к... я же просил, дайте вот толерантное отношения. тренируйтесь. Потому что вот сейчас вы представлены разным спектром отношений людей и представляет каждая отдельная личность. Большая просьба. Послушайте и свои выводы делайте потом. после а этого будет образование. Все. Слушаем, пожалуйста, Роман. Спасибо. Но также я бы обратиться к будущему представителю Российского Державного Совета. Души. Состояние души и тела это является основным элементом нормальной жизнедеятельности человека. И вопрос о здоровье нельзя класть на заднюю полку. У меня есть достаточно много проектов, которые связаны с медицинской отраслью. Я являюсь, одним из представителей медицины. Также вот у нас есть один классный проект, который мы проводим у нас в Академии. Мы обучаем людей, проводим тренинги для оказания медицинской врачебной помощи. И хотелось бы этот замечательный проект выйти на более новый уровень. Я хотел бы изъявить желание дальнейшего сотрудничать и как-то представлять Интересы медицины нашему. Спасибо за внимание. Спасибо, Роман. Вот тут вопросы из Мы вас услышали, секретарь. Активируйте. Давайте, мы, мы можем сказать, же, почему вы спешите? Хорошо, давайте, вопросы. А, внимание. Под... Роман, внимание. В на информационной встрече вы сказали, давайте проведем выборы в два тура возможности, равные да. возможности, вы да. так порывались, что же вас подбило отдать свою кандидатуру? У вас я... такая программа шикарная, я что не ж никак, такое? Что я я, я в вы не знаю, как это Вы только что сказали, что вы хотите сделать. И что теперь? Что вас замотивировало? А почему вы вас сдали? Почему я снимаюсь? снимаюсь да, почему? Да, ну, чем вы а, а, мотивировали? А? Дело в том, что я проанализировал все программы всех э, своих все предыдущих. А понятно, так сказать. И я понимаю, что я с программой Я наберу мідерне після голосов і ну кажу, що він реклама голосов, я лише скнусь і не буду задні мешка. Послухавши програму всіх попередніх кандидатур, я бачу свою посаду на голові на першого заступника голові Дніпропетровської молодіжної ради. Все, я знімаю свою кандидатуру. программу, э, свой выступ я вам презентую на первом заступнике. Спасибо.